Всем здравствуйте! Вот такой камин на Новый год я себе сделала. Давно мечтала о красивом камине. В магазинах дорого. Ну а тут решила посмотреть в интернете, как да что. Посмотрела, почитала, увидела. Всяких разных, каких только нет. Ну вот и решила. Купила пенопласт 5 листов. И вот, пожалуйста. Ну, помог муж. Я на пенсии. 3 дня, и камин готов. А там уж фантазия. Хоть как украшайте его. В любом стиле. Я вот решила вот так сделать. Дня 3 я занималась. Вырезала, клеила, покрывала. Кирпичики вот эти в топке я сделала из картона. Выстригла, покрасила. Вот такую штучку красивую для камина сделала сама. Все это покрыла акриловой краской. Засеребрила, позолотила. Фантазий много. И решила вот в таком стиле сделать. Правда, красиво, да? Огоньки туда украсила новогодними игрушками, шарами. Новогоднее настроение прекрасное. И вот здесь у меня все это я сама делаю. Слоник ручной работы. Сейчас я свет включу. И вы посмотрите. Вот такой камин своими руками. Нетрудно. Вот кто на пенсии, пожалуйста, занимайтесь. Очень увлекает. И получаются вот такие вот, ну, представляете, красивый, да, в магазине дорого, а тут вышло, я не знаю, может, рублей 800 вышло. Вот это все. Делайте, занимайтесь. Сейчас все в интернете есть. Ваза в африканском стиле. Тоже все сама. Мой слоник индийский. Также сделала сама. Разукрасила, нарядный, веселый, яркий. Этот слоник из Индии привезен мною. Так что делайте. Очень интересно заниматься. И своими руками можно сделать все, что угодно. Вот я попробовала камин, и он у меня получился. Я сделала это на Новый год себе. Так что всех с наступающим Новым годом. Ждем следующего прекрасного Нового года, года быка. Всем здоровья, мира на земле, счастья и любви. Всем пока-пока. Галина.